купила я его мужу, он у меня курильщик, и он еще пропил где-то пол-баночки, то есть даже весь курс не пропил. Я уже заметила, и он заметил результат. Наверняка многие курильщики, те, кто живет с курильщиками, да, знают, как они кашляют по утрам, когда встают. Вот у нас тоже была такая проблема. Когда начал пить этот продукт, через какое-то время я говорю: слушай, а ты сейчас кашляешь? Он говорит: нет, не кашляю. И действительно, я несколько прям утром понаблюдала, да, за этим. Действительно, муж перестал кашлять. У меня еще одна знакомая коллега тоже дала такой же отзыв про своего мужа.